Следственный изолятор Бахмута известен большим количеством заключенных военных. Здесь в этом СИЗО больше 300 человек добровольцев. И они не предотвратили то зло, которое было в 2014 году и исходило из правоохоронных так называемых органов. Теперь эти правоохоронные органы стряпают против них уголовные дела, Жена заключенного, бойца батальона «Донбасс» с позывным «Якут» Ольга Коростелева пригласила проверить условия заключения нардепа Надежду Савченко. 18 июля депутат инспектировала СИЗО около четырех часов. Как рассказала Савченко, она пообщалась с разными категориями людей. На данный момент претензий до СИЗО нема. До судов и до судовой справы, которые разглядаются, это было наибольшее старое. Хлопцы поднимали эти вопросы, но эти вопросы не решаются не тут, не решаются в судах, не решаются в перевитку прокуратуры. По словам Савченко, такие же инспекции пройдут и в других городах Украины.